Здравствуйте, дорогие друзья! Я, Любовь Щербинина, хотела сегодня поговорить с вами о божественном равновесии на Земле и о способах улучшить свою жизнь. Дело все в том, что на Земле настало время, когда божественное равновесие нарушено, зла стало больше, чем добра, все люди ощущают это. Светлоориентированные люди традиционно ждут и надеются, что ситуация сама по себе каким-то образом изменится к лучшему. Но этого не произойдет, если они будут продолжать благодушествовать и не предпринимать никаких усилий по защите себя и своих близких от сил зла. Многие люди ныне путают добро со злом, правильные понятия в них размыты, а другие уже ни во что не верят, плывут по течению. Но при всем при этом жажда справедливости живет во всех людях. Она присуща им. Но ее сейчас очень трудно достичь без помощи высших сил. Ныне множество людей осложняют свою карму неправедными поступками и обрекают себя на страдания в этом и в дальнейших воплощениях. Деньги стали для них Богом, высшей ценностью житейской. Они готовы ради достижения богатства пойти на любую низость, а это влечет за собой суровые последствия, потому что существует и работает закон мироздания о равновесии, вне зависимости, верят в него люди или нет. Люди, жаждущие богатства, обделяющие в благах других людей, не поддерживаются светлыми силами. Их удел стать зомби, солдатом, служителем темных сил. Такие люди теряют честь и совесть и, соответственно, теряют и способность к созидательному творчеству и активно деградируют. А светлые люди, наблюдая, как недостойные люди преуспевают, начинают им завидовать и стремиться любыми способами продвинуться в материальном плане. Таким образом они замутняются низкими темными энергиями и движутся уже в противоположную сторону от Бога, часто не сознавая этого. Вообще способность обогатиться, особо не напрягаясь, это искушение, проверка на прочность для молодых и неустойчивых душ. Нелепо смотреть на заблудившихся людей, которые прикладываются к ликам святых в церкви и при этом продолжают воровать, обделять и унижать достоинство других людей. Верх лицемерия надеяться, что их просьбы дойдут до Бога. Таким людям Бог не помогает, несмотря на их пожертвования в церквях. Людям, значительно перетянувшим выгоду, средства на себя, обделивших других в получении средств для жизни, получения образования, каких-то других благ, которые предусмотрены высшими силами для людей на земле, имеет смысл задуматься, к чему это приведет. Может быть, имеет смысл подумать, что им делать, чтобы облегчить свою участь в дальнейшем и также в посмертной области бытия, в которую, несомненно, все мы когда-то попадем. Там этим душам предстоит предстать перед владыками кармы. Это сути очень жесткие, суровые.
и судят человека по его делам. Что он сделал хорошего в жизни, что плохого. И поэтому неплохо тем людям, которые уже заблудились основательно, подумать, как бы им обелить себя в глазах высших сил, как бы им заработать полезные бонусы, чтобы не опуститься по лестнице развития вниз или быть вообще раскодированными душами. Возможно, им при жизни еще стоит подумать, как нивелировать тот вред, который они нанесли другим людям и обществу. Сделать что-то полезное для людей, для общества. Ну, что это может быть? Это могут быть какие-то благотворительные фонды. Это может быть приют для животных, или школа, или больница какой-то области, которая в ней нуждается. Делиться надо, господа. Закон равновесия работает во всех мирах Всевышнего. И поэтому еще при жизни надо думать, что отчет придется держать. Десятину вообще никто не отменял. В отношении того, как людям облегчить свою жизненную участь, тем простым людям, которым, собственно говоря, особо и рассчитывать не на кого теперь, имеет смысл искать божественного покровительства, и возможности для этого есть. Посмотрите другие мои ролики, в которых я рассказываю, как можно сонастраиваться на частоты древних богов, которые все так же живы, активны. А людям, проживающим на славянской территории, можно настраиваться на уровень славянских эгрегоров. Кстати, среди них нет темных, а есть только светлые и нейтральные, что, собственно говоря, прекрасно. В других регионах мира все по-разному. Поэтому каждый человек может думать, как ему жить, как быть, как облегчать свою участь не только в этой земной жизни, но и в посмертной области бытия и в последующих реинкарнациях. Я желаю всем добра, света, справедливости и, конечно, благополучия, здоровья и счастья. Будьте здоровы, мои дорогие друзья. До новых встреч!